Автомобильный холодильник итальянской компании Indelbi модель TB41 подойдет для семейных путешествий, охотников и рыбаков. Установлен надежный и экономичный компрессор Secop, за счет чего эта модель весит на 4 килограмма меньше и стоит дешевле, чем аналогичная модель автохолодильника TB41A, где установлен более мощный компрессор. Полезный объем у них 37 литров. Есть камера охлаждения и камера заморозки. Питание от прикуривателя 12 или 24 вольта. У модели TB41A есть возможность питания от обычной розетки 220 вольт. Для модели TB41 можно дополнительно приобрести адаптер на 220 вольт. Способны работать в условиях сильной жары, создавая температуру внутри до минус 12 градусов модель TB41 и до минус 18 градусов модель TB41A. Понятная и простая панель управления. Внутреннее освещение. В комплекте поставляются дополнительные ручки для переноски и съемная корзина для продуктов. На обоих моделях установлена система защиты аккумулятора автомобиля от полной разрядки. Испаритель защищен пластиковой поверхностью, что предотвращает его случайные повреждения во время движения. Отлично работает в условиях постоянной тряски и выдерживает наклоны до 30 градусов. Потребляет мало электроэнергии. Гарантия на автохолодильник 3 года.